Сила без видения. Итак, сила без видения. Мы также можем сказать власть без видения. Мы также можем сказать помазание без видения. Мы также можем сказать богатство без видения. Мы также можем сказать дары или способности без видения. Мы с вами знаем, что силы бывают разные. Есть естественные силы, они могут быть даже физические. Бывают люди, которые сильны физически. Бывают боксеры, бывают люди, которые занимаются карате. Это сила. Но сила, физическая сила, крутизна. Без видения может принести проблемы. Бывает сверхъестественная сила со стороны Царства Тьмы или со стороны Царства Божьего. Как дети Божьи мы можем иметь силу, или мы имеем силу, но если наряду с силой мы не будем заботиться о том, чтобы иметь видение, то сила может привлечь проблемы. Сила сверхъестественная, она может как бы высвобождаться посредством даров или дарования. Мы можем иметь очень сильные дары, но если в использовании их мы не будем иметь видение, то эти дары могут принести проблемы и нам самим, и многим людям. Также в природе есть такая вещь, как деньги. Деньги – это сила. Потому что, имея деньги, можно много чего приобрести и можно много чего двигать. Ты можешь двигать судьбу людей, имея деньги. Итак, деньги имеют некий эквивалент как сила или способность. Если физически я не могу поднять какой-то груз, имея деньги, я могу платить кому-то, который имеет больше физические силы и может за меня поднять этот груз. То есть сила имеет некий эквивалент, который, то есть богатство или деньги имеют некий эквивалент, который является как бы силой или способностью, напрямую или косвенно. Но и при том, если мы имеем, или люди имеют богатство, деньги, но если не будут заботиться о том, чтобы иметь видение, то это может принести много проблем. Итак, сила – это то, к чему стремятся все люди на земле. Каждый использует тот путь, который ему кажется справедливым или понятным. И больше всего, кто больше всех стремится к силе, это люди, которые занимаются сверхъестественными занятиями со стороны Царства Тьмы. Служители Царства Тьмы, они очень озабочены силой. И поэтому даже когда они начинают учиться свои демонические жизни или служения, в кавычках, они всегда говорят, просят и думают о силе. Поэтому со стороны Царства Тьмы
Yesu vicha veki na chanza ni masa etimi tiobu ni midilami Yesu vizani maitza ili na chanza ni masa cheres mis zudva yemuji da yud da masa dania shtobu on divigal vishi sile muisle ile shomon divigal vishi narastayani tusa ani ni kakni katare pra ujet godi i uchat teore chitavit knignet ani Yesu vitoroka nachale chitat teore cheres neskol gamis ani uje na cha pristupat к практике чтобы проверить получили ли они силы и на каком уровне у них сейчас силы. И они больше просят у своего господина силы, они больше озабочены демонстрацией и взвешивание измерения силы или уровня силы. И это у них постоянно. Это у них постоянно. Но мы должны отличиться или отличаться от них, я имею в виду христиане, рожденные свыше. Мы должны отличаться от них тем, что мы не должны быть озабочены силой. Вы со мной? Да. И Господь Иисус во всем Новом Завете и апостолы после Иисуса никогда не направляли церковь или мысли, или сердце верующих, рожденных свыше, к тому, чтобы они были озабочены силой и искали силой, и всегда проверяли, насколько они стали сильнее, насколько у них сила растет. В Библии мы не видим таких рекомендаций. И апостолы, особенно их послания, когда мы читаем, мне порой кажется, что они о силе даже нам не говорят. Где это они упоминают об этом? Они говорят нам больше о святости, больше об отношении друг с другом, о посвящении Богу. О дарах там одна глава и все. И притом не подробно. Они не рассказывают нам, как изгонять бесов, как долго, как считать их, как разговаривать с ними или не разговаривать. Мы видим, как будто они этим не занимались. Но они этим занимались. Но мы видим, что они учат нас больше о любви, о вере, о взаимоотношениях, об уважении друг к другу, нежели о том, чтобы быть озабочены силой. Также и в Евангелии, если вы читаете высказывание или слово прямо от Господа Иисуса, вы заметите, что Он о силе не очень говорит. Да, есть там некоторые места, где Он говорит о силе, но Он больше всего говорил о любви. Он больше всего говорил о том, чтобы люди прилеплялись к Богу и больше ценили друг друга. Он больше говорил о вере. Даже когда ученики могли не изгонять бесов и не совершать то чудо, которое они могли совершить, Господь о силе не говорил. Он говорил о вере. Где вера ваша? Итак, мы видим, что Бог нацеливает наше сердце не на то, чтобы мы искали больше всего силы или сил. Чтобы мы были озабочены совершенно другими вещами. Самое первое, что Он сказал, ищите прежде Царство Божие, и все остальное перелюбит сама. Мы читаем Евангелие от Луки, 9 главу, где написано, что Господь Иисус собрал своих учеников, и Он благословил их, отправил туда, куда Он сам хотел идти, в некоторые селения и деревни, чтобы проповедовать Царство Божие, и притом Он дал им силу и власть. И дальше вы не будете читать, что Он взвешивал их, вот какой уровень силы вы уже достигли, а может быть украли ваши силы, вы должны сохранять эту силу, не дай Бог, что вы утеряете это, вы станете не сильны. Он об этом не говорит. Мы можем порой не понимать, а эта сила можно было украсть у этих ребят, или они могли потерять силу, или могли они становиться слабыми в силе. Иисус об этом не говорит. Он говорит и продолжает говорить им о Царстве Божьем, о любви, о вере и о том, чтобы они были посвящены Богу. Итак, мы должны быть внимательными, потому что может перейти перекос или крайности,
Когда христиане становятся более озабочены силой, нежели тем, что говорит нам Господь Иисус. Нежели тем, что говорит нам апостолы. Сила необходима, и Бог это знает. Я чуть-чуть раскрыл, что сила, мы можем иметь в виду по словам силе дары, помазания, способности, богатство. Да, все это нам нужно. Но Бог говорит, что мы прежде всего не об этом думали. Иисус сказал, когда придет время исполнять свое служение, я умолю Отца, и Он даст вам другого утешителя. Когда Отец изольет Дух, Деяния апостола 1 глава, 8 стих, и вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Это обетование не только для первых апостолов, не только для покаянных людей, принявших Господа Иисуса, но и для всех язычников, кого не призовет Господь. И это обетование сказано один раз и навсегда. Иисус не объяснял, как удержать эту силу. Как кто-то, то есть много чего о силе Он не говорит. Но Он говорит о других вещах больше, нежели о силе. Мы имеем однозначное обетование от Бога, говорящее нам о силе. И вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. И когда Дух Святой сходит, апостол Павел дополняет некоторые понимания, что Дух Святой, имея совершенную волю, Он раздает дары в церкви, кому какой дар хочет. И в других местах мы читаем, чтобы Бог помазал наши глаза и дал нам начать понимать и то, и другое, и третье Он говорит, и понимать, как безмерно величие могущества Божие, которое в нас. То есть мы видим эти местописания есть, но они как будто где-то прорываются, и все. А потом они говорят совершенно много о других вещах. Я с намерением говорю о силе, потому что наблюдается некоторый перекос, когда некоторые верующие вообще о силе не говорят и даже не имеют в виду, что дети Божьи должны быть пропитаны силой Духа Святого, дарами, сверхъестественными способностями от Бога. Аминь. Но, с другой стороны, это не должно быть как бы фокус, центр христианской жизни и служения. Центр христианской жизни и служения – это Бог. Это любовь и отношения с Богом. И это отношение и любовь к людям. И третье – это вера и доверие Богу и служителям. Вот и три кита. Я могу повторить. Центр сосредоточия вероучения в христианстве для рожденных свыше христиан. Это отношение и любовь к Богу. И второе, это отношение и любовь к людям, к ближним. И третье, это вера и доверие Богу и служителям Его. Вот это и есть сосредоточие. При этом имеется в виду и дары, при этом имеется в виду и способности, и помазание. Пусть Бог даст нам мудрость, чтобы мы знали о силе Божьей, о дарах, о помазании, о способностях, которые мы имеем как духи, но в то же время созидать свою христианскую жизнь на другой платформе. Сила не должна быть основной платформой. Дары не должны быть основной платформой. Основной платформой – это то, что пойдет с нами в небо. Дары, они закончатся на земле. Они очень нужны.
Сила и помазание очень нужна вещь. Но она закончит свою функциональность на земле. Да, плоды этого пойдут с нами. Но само помазание закончит свои действия на земле. Сила без видения. Итак, я чуть поговорил о силе. Я раскрыл, как мы должны к этому относиться. Давайте поговорим о видении. Сила без видения. Что такое видение? Конечно, это слово в Библии порой не путаница мы можем найти, особенно по-русски. Где-то видение, где-то видение, где-то ведение. На самом деле здесь я имею в виду ведение, о котором написано, например, малый пророк Осия, 4 глава, 6 стих. Там написано: «Истреблен будет народ мой, говорит Господь, за недостаток ведения». Вот это слово я имею в виду. Ведение. И дальше говорит Господь: «Так как ты отверг ведение, то и я отвергну тебя от священнодействия перед мною. И как ты забыл закона Бога твоего, то и я забуду детей твоих». Итак, первый абзац. «Истреблен будет народ мой за недостаток ведения. Так как ты отверг ведение, то и я отвергну тебя от священнодействия перед лицом моим». На самом деле, это слово относится к первому народу Божьему, но это слово актуально и для нас. У Бога есть вещи, которые мы видим в Писании, которые Он делал или говорил, соответственно, времени к первому народу. И они к нам не имеют отношения. Но есть другие вещи, которые Он делал и говорил, которые имели отношение к ним и продолжают иметь отношение и к нам. А есть третья вещь, которую Бог говорил и делал, которая имеет отношение только к нам, то есть только к язычникам или только к тем, которые станут новым человеком во Христе Иисусе. И неважно, иудеи или язычники. И здесь это слово относилось к ним и также относится к нам. Бог говорит: «Истреблен будет народ мой». Когда Он говорит так, значит, что Господь собирается убивать народ. Нет. Он говорит о том, что они будут становиться уязвимыми. Почему? Потому что у них недостаток ведения. То есть ведение есть, но чуть-чуть, на 2% вместо 100. Недостаток ведения. Недостает им ведения. Что такое ведение? Ведение — это вообще в притче говорится об этом очень хорошо. Там написано: «Всем имением твоим приобретай мудрость, приобретай разум». Итак, разум плюс что еще? Мудрость и есть ведение. Не видение, не видение, а ведение. Ведение — это разум плюс мудрость. И Экклесиаст говорит, что всем именем своим народ Божий, церковь, приобретал. Слово «приобретать» говорит о цене. Это может быть молитва, это может быть финансы, это может быть времяпровождение. То есть что-то надо делать, чтобы приобретать, приобрести разум. Мы скажем: но это Библия. Потому что разум, на самом деле, мы рождаемся с разумом. Но почему там написано разум? Это означает, речь идет о знании. Речь идет о знании. Но знание от знания разные. Мы должны искать правильное знание, которое равно истине Божьей. То есть всем имением приобретать истину, приобретать знание, правильное знание. Правильное знание.
prawi na znanie, который идет вместе с мудростью, это и есть то, о чем говорится здесь. Это ведение. Что такое разум? Что такое мудрость? Где мы можем взять мудрость? Я заметил в Писании, что есть три или пути, или источник, ну, наверное, пути, по которым может прийти мудрость к человеку. Мудрость начинается с того, что человек ставит цель быть наблюдательным и рассудительным. Поэтому два дитя могут расти как близнецы в одном доме, при одни и те же родители, одно и то же воспитание. Пройдет 20 лет. Вы заметите, что кто-то из них будет мудрее другой. И если вы будете разбираться, вы увидите, что это тот ребенок, который чаще всего, ну, в основном, он был что? Кем? Наблюдательным и рассудительным. Это выбор. Ребенок, который перебивает и который много говорит, скорее всего, не будет мудрый. Но ребенок, который сидит и слышит, и в конце задает вопрос, этот ребенок мудрый. Он наблюдательный. Он наблюдает, а потом начинает узнавать то, что недопонял. Итак, наблюдательным, и что еще добавляется? И рассудительностью. Это один из путей, который приносит мудрость в наше сердце. Второй. Мудрость может прийти к нам через то, что мы общаемся напрямую или косвенно. То есть берем навык других людей, которые выше нас в мудрости. Другими словами, мы можем делать выводы не на свои собственные ошибки, а на ошибки людей, которые прошли этот путь или проходят путь лучше нас или выше нас. Например, когда мы читаем Библию, иногда мы можем поставить цель, найти или сделаться мудрым, когда мы читаем библейские истории. Например, если мы читаем библейские истории, как Давид, к концу его жизни, ты сможешь не обязательно запомнить местописание, но анализировать и сделать вывод. И мы можем становиться мудрыми, потому что мы анализируем чужие ошибки и чужой прорыв. И мы можем, знаете, если человек так живет, скорее всего, так будет. Нет, я буду стараться. Понимаете, то есть мы становимся мудрыми, потому что мы анализируем жизнь других людей, их промах, их ошибки. И мы можем напрямую даже общаться с ним. Они могут делиться, сынок, ты помнишь, ты знаешь, в наши времена, то есть он говорит, если говорит, это ваше время, а у нас его на другое время, мы будем зажигать. Скорее всего, ты никогда не будешь мудрый. Да, у них было другое время, но то, что он говорит, если будешь наблюдать и не слышать его, ты сможешь уловить оттуда некоторые уроки, которые будут для тебя воспитательны. Или для меня. Итак, то есть второй путь, это когда мы можем общаться напрямую или косвенно видеть жизнь других людей, которые проходят эту жизнь как бы более сильнее или мудрее нас, или прошли до нас. И мы можем анализировать, общаться с ним или читая о них, узнавая их падения, их подъемы, сделать выводы. И таким образом мы становимся мудрыми, даже участвуя на чужие ошибки. Третий путь, который мы можем находить, через который приходит мудрость к человеку, это Бог. Там написано, у кого не достает мудрости, да просит у Бога. Это высказывание или помощь нам через апостола Яков, который дает без упреков. Но да просит с верой. Аминь. Слава Господу. Слава Господу. Но кто-то еще говорит, что некоторые люди могут родиться мудрыми. Это как дар по природе. Да, есть такие люди,
чаще всего не касательно знания, а касательно мудрости или рассудительности, мы можем сказать, этот ребенок рассуждает как взрослый. Это предпосылка к мудрости. Так что вот 4 пути, по которым можем приобретать мудрость. И мы не можем сказать, поскольку мы верующие, мы будем только молиться за мудрость. Эти все пути, но кроме рождения, мы уже родились давно физически, поэтому это нам уже не подходит. Но вот эти 3 пути, они открыты для нас. И молиться за мудрость, и принимать решения, становиться мудрым, используя те арсеналы, которые я сейчас раскрыл. Вы со мной? Алло? Хорошо. Итак, теперь сила способности без мудрости и знания. Потому что мудрость – это ведение, это разум или знание, истинное знание, правильное знание, которое идет вместе с мудростью. Помазание без истинных знаний, правильных знаний и мудрости могут вызвать проблемы и у тебя самого, и у других людей. Силы, способность, дары, что бы ни было. Кто-то говорит, красота это тоже сила. Но в Библии это не видели, но так говорят в народе. Притом страшное, да? Подождите, если это красота, как она может быть страшная? Это русский язык, да? То есть мы противоречим себе, ну ладно. Красота, говорят, как бы в своем роде тоже это какая-то сила. Но если человек имеет красоту, которая действительно страшная сила, и при том не имеет, не заботится о том, чтобы иметь правильное знание об этой красоте и о том, как с ней быть. И мудрость, рассудительность, то эта красота скоро погубит его или ее самого и искалечит многие вокруг. Давайте откроем Писание и прочтем некоторые местописания. Мы откроем книги Судей, и мы откройся. Книги Судей. Ну хорошо, пока вы открываете книги Судей, 16 главу, я хочу напомнить одна личность, о которой в Библии написано, что он был очень красивый. Соломон. Кого еще вы знаете? Моисей. Кого еще вы знаете? Молодец. Он был очень красивый. Это Люцифер. Помазанный Херувим очень красивый. Дениса, сын Заря, очень яркий. Но, когда вы читаете Исаия, 14 главу, или Иезекииль, там мы читаем, что он погубил мудрость свою. Он был очень красивый. И одежда была тоже красивой. Пропитан, нанизан всякими драгоценными камнями. Но потом написано, что он потом погубил мудрость свою. Погубил мудрость свою, и все. И проблемы начались. Несмотря на то, что он был очень красивый. Он смотрел, о, я такой красивый. Но не позаботился о истинном знании и о мудрости, о рассудительности. Не будучи рассудительным, он даже пошел до такой степени, чтобы стать перед Всевышним и помыслить, так, я создам свой трон, и я поставлю свой трон выше него. Если вы где-нибудь слышали, видели глупости, то вот эта глупость глупее всех.
как творение смотрит на Творца, который дал ему дни, дает ему силы, дал ему эту красоту. И он смотрит и думает, я должен сделать так, чтобы поставить свой трон. У него даже и трона еще нету. Чтобы поставить свой трон выше его трона, быть выше его. Чтобы не ему поклонялись только, но и мне прежде всего. Нерассудительный. А почему такая нерассудительность у Люцифера? Причина здесь. Он не позаботится о том, чтобы приобретать знания, истинное знание. Потому что ангелы были сотворены несовершенными. У них нету и не было никогда 100% познания Бога. Они должны были расти в познании. До сих пор они растут в познании. Потому что познание Бога бесконечно. Кто знает совершенно, на 100% Бог, кто знает Бога на 100%, это Он сам. Иисус сказал, никто не знает Отца. Видите? Он не сказал, я и некоторые ангелы. Нет. Он сказал, никто. Кроме Сына, который вышел из недр Отца. И никто не знает Сына, кроме Отца, который родил его. Никто, ни на земле, ни на небесах. Поэтому и архангелы не знают Бога, как должно. И они продолжают познавать его. Это то, что Люцифер не уловил. Что он должен был расти в познании Бога. Алло? И он думал, то познание, которое было у него, и красота, которая была окружена, он думал, что он уже имеет совершенство познания. Поэтому могу рискнуть быть выше него. То есть надо быть глупее глупых, чтобы иметь такое размышление. И Бог сказал, ай, ты погубил свою мудрость. Даже ту часть мудрости у него была, это было вроде совершенно относительно ангельской природы, но не относительно Бога. И он не уловил это. Я кому-то что-то говорю. Иногда ты смотришь на то, где у тебя получается, или на то, что у тебя больше, или на то, чем ты огражден, что ты имеешь, и ты можешь подумать о себе больше, чем есть на самом деле. Поэтому надо думать о себе скромно. Хорошо. Книги Судей, 16 главу. Я постараюсь быстро прочитать эту книгу, эту главу. Здесь есть полезный урок для нас. Пришел однажды Самсон в Газу и увидел там блудницу, вошел к ней. Жителям Газы сказали, Самсон пришел сюда. Он был для них лютый враг. Самсон пришел сюда. Город пришел в движение. Это головорез пришел сюда. Он убивает нас. И ходили они кругом и постерегали его всю ночь у ворота города. И таились всю ночь, говоря, до света утреннего подождем и убьем его. А Самсон спал. Хорошо. Здесь я прочитаю, я не буду читать дальше. Здесь я прочитаю, чтобы дать понимание, что Самсон, скажи Самсон, имел определенные сверхъестественные способности, которые, в кавычках говоря, мы называем силу. Эта сила принес ему Дух Святой. Он был отделен как Назарей, то есть посвященный Богу с утробы матери. И Дух Святой двигался в нем с утробы матери. Когда он родился и стал совершеннолетний, Дух Святой погрузил его в себе и вызвал в нем силу. Эта сила проявляется по-своему. И вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Некоторые из нас, как Самсон, в некоторых областях с Богом. У него проявлялось так.
у некоторых Самсоны, в кавычках говоря, то есть сила духа может проявляться у тебя через изгнание бесов, через исцеление, через пророчество, через то, через другое, через третье. То есть в своем роде каждый из нас Самсон, может стать Самсоном и в своем роде. Ты скажешь, но я не был на заре с твоей матери, но Бог предопределил тебя. И когда Дух Святой сходит в церковь, дает тебе дарование способности, это не случайность. Он наметил это, когда ты был еще в твоей матери. Может быть, когда ты был в утробе, он не сошел на тебя, но он имел намерение об этом. Кого он предузнал, тех он и, конечно, это не случайность. Так что некоторые из нас, или большинство из нас, или мы все в своем роде маленькие Самсоны, в своем роде. Аминь? Хорошо. И мы читаем, когда, несмотря на то, что он имел силу, когда он пришел в Газу, увидели там женщина легкого поведения, и он вошел к ней. Сила, которую имел Самсон, не делали его мудрее и не делали его рассудительнее. Иногда нехватка чего-то делает нас мудрее и рассудительнее. Тем, когда мы уверены в себе, что нам это по силам, или это у нас есть. У него была сила, но когда он видел эту женщину, он узнал, что это женщина, он вошел туда. Первый раз, когда мы вернемся обратно, 15-14 главу, там увидим, что именно Филисимлян, он там и женился. Он там увидел, но дальше мы читаем, что это было от Господа, чтобы Бог внедрит его туда, чтобы именно внутри он сорвал этот город. Потому что он для этого был призван. Но на этот раз это не были планы Божьи. Когда он вошел туда, он впал в блуд. Хорошо. Но он мог выйти и покаяться. Бог милостивый, если он искренне покаялся, все бы, может быть, и на это закончилось. Но, видимо, что он не покаялся. И когда мы читаем дальше, мы увидим, что Самсон в свое время полюбил Далиду. Итак, и когда он находился у Далиды, он такой же помазанный и такой же сильный. И мы читаем с 6 стиха. И сказал Далида Самсону: скажи мне, в чем велика сила твоя? И чем связать тебя, чтобы усмирить тебя? Тут идет как любовные игры. Дружба. Несколько дней находится там. Они развлекаются. Сила не отходит от него. Поэтому грех не быстро убивает силу. Но грех делает так, чтобы разрушить и остановить рассудительность и мудрость. Сила-то останется. Когда он находился и у Далиды, как вы думаете, Далида это была его жена? Нет. То есть он вошел туда, как мы читали первый стих. Точно по такой же системе. Да, сила остается, помазание там есть, дары способности. Он находится в грехе, но дары не уходят. Он мог выйти оттуда, пока свой брака, изменить свою жизнь и продолжать служить. Но идет разговор с Далидой. Далида говорит: чем же усмирить тебя? Откуда у тебя такая великая сила? Он воспринимает это как за игрушку. Они общаются. Я читаю и смотрю, он как бы лежит, и там сидит. Где он лежал? Положил голову на ноги Далиды, как муж Божий говорит. Некоторые ноги очень опасные.
Он больной как Далида и потерял рассудительность. И когда Далида спрашивает, я вижу его так, как он лежит, и он отвечает, как бы шутя. Вся страна зависит от его силы. Мы не до конца можем понимать тот дар, который ты имеешь. Сколько жизни людей зависит от этого. Мой наставник говорит, если я сегодня бы умер бы, и меня не воскресили, говорит, я вообще боюсь и буду плакать даже при смерти не за себя, а за многочисленные миллионы душ, которые Бог показал мне. Их жизнь зависит от моего помазания. Поэтому я буду стараться не умирать ради вас. Это мужи Божьи, они понимают, о чем они говорят. Апостол Павел, кстати, об этом же говорит. Если я в теле, то ради вас. Но мы часто в теле ради себя. Итак, сила Самсона была дана ему для того, чтобы защитить и разрушать врага филистимляне, которые терзали народ Божьего. Мы не до конца можем понимать, сколько судьб могут зависеть от того, что мы имеем. Даже то малое, что мы имеем. Цени то, что ты имеешь. И не важно. Может быть, мощно не проявляется. Может быть, ты одну душу спасешь. Может, 2 человека спасешь. Или поможешь. Ты, может быть, решение 10 человекам. Решение какой-то деревни. Он был, эта сила в нем была решение целого поколения. Но он валяется на ноги Далиды, и он не теряет силу, но он теряет 2 вещи. Рассудительность, мудрость, видение. Поэтому, когда Далида задает вопросы, он отвечает как бы шутя. Первый раз задал вопрос, сказал, ну, если меня свяжут вот так, то меня победят. Она связала его. И потом закричали, Самсон, филистимляне идут на тебя. Это его кодовое слово. Как только он слышит слово филистимляне идут на тебя, все, он наполняется духом. И он меняется тут же. Это кодовое слово, как бы нажимать на кнопку. То есть, когда сказали филистимляне идут на тебя, сила дает о себе знать. И все цепи, все веревки, они разрушаются. Опять 2 раз. Ты меня обманываешь, а говоришь, что ты меня любишь. Вот берут его за душу. Берут его за душу. Когда женщина так говорит, все, Самсон уже не знаю, куда деться. Говорит, конечно, люблю. Ну хорошо, скажи на этот раз. Секрет твой. Он сказал, как шутя. И в этой шутке на 3-й раз сказал, как шутя, на самом деле сказал всю правду. И потом, когда будем читать дальше, они пришли, филистимляне. Они захватили его, они увезли его из дома Далида, и они связали его. И написано, что Далида получили свои денежки, заработан. И прикрепили Самсона к колоде. И сказали, филистимляне идут на тебя. Это в 3-й раз. Он пробуждается и думает, на 3-й раз моя сила будет двигаться. И он понимает, что сила уже не проявляется. Сила не проявляется, потому что обрезали косу. Мы молимся, чтобы твоя коса начала расти. Аминь. Аллилуйя.
Итак, что привело к тому, что обрезали его косу? И от того, что обрезали косу, сила перестали проявляться. Дух Божий отошел от него. Потому что сила сверхъестественная от Бога связана с Духом. Духом Божьим. Сверхъестественная сила царства тьмы, который использует сатанисты, связана с духами. Когда этот дух уйдет, он перестанет летать по ночам. Он перестанет иметь успех в колдовстве. Это за этим стоят духи. И как только обрезали косу, это было как бы видимый знак или видимое знамение завета между Богом, Духом Святым. И как только коса оставили его голову, Дух Святой перестал видеть знак и отошел от него. И сила, связанная с Духом, перестали проявляться, потому что сила была в нем, но эта сила на самом деле была в Духе Святом, который сходил на него. И путь к этому – это отсутствие рассудительности, отсутствие мудрости, отсутствие видения. И мы знаем эту историю. Потом его уже сковали, держали в тюрьму. И что еще сделали с глазами? И был период затишья. И когда коса начала расти, опять он понял, что коса начала расти, значит, завет восстанавливается. Эта коса начала расти не по его воле. Эта коса начала расти, потому что Бог сделал такой механизм, что когда обрезываем волосы, они опять будут расти. То есть обновляется благодать со стороны Бога, потому что Бог верен. Даже когда человек со своей стороны неверный. Бог верен. Если Иисус зависит только от Самсона, он бы не восстановил отношения с Богом. Но именно волос, который начал расти опять, независимо от его воли, это привлекло Духа Святого, чтобы со стороны Бога Бог восстановил завет. И когда завет был восстановлен, однажды он понял, что он восстановлен. И сказал Самсон отроку: это 26 стих. В 22 там написано: между тем волосы на голове его начали расти, где они были отрежены. И в 26 мы читаем: Самсон сказал отроку, там подросток был, которые водили его за руку: подведи меня, чтобы я ощупал, чтобы меня ощупать столбы, на которые утвержден дом. Итак, было затишье, а потом коса начала расти, и Бог начал восстанавливать завет, отношения. И он понял, что он возвращается в норме. Смотрите, теперь у него нет глаз. Сила есть. Сила возвращается. Но глаза нету. Есть сила, но он не видит, куда идти. Две проблемы, которые может разрушать христианство. Одна из них – это слишком много сосредоточено силы, нежели на Царство Божие и на отношения с Богом или с людьми в любви. Вторая. Даже когда церковь имеет силу, имеет помазание, наполненный Духом, проблема может быть в отсутствии зрения. Зрение в данном случае – это прообразоведение.
разум и мудрость. Сила была восстановлена, но разум и мудрости нету, зрения нету. Поэтому становится, что первично, чтобы Самсон спасал народ, для которого он был призван. Ведение или сила? И то, и другое нужно. Но что важнее в данном случае? Ведение или сила? Потому что человек может иметь хорошее орудие или оружие. Если он не видит, он может выстрелить даже свою маму, своих друзей. Кто бы ни закричал, о, он пострелит туда. Он скажет, это я же твой друг, поздно. То есть, в данном случае, есть что-то приоритетное. Видение важнее силы. Вот поэтому народ Божий больше должен заботиться о видении, нежели о силе. Сила, даже если маленькая, но если у человека будет мудрость и разум, эта сила при действии будет действовать, как будто бы она очень большая. Но если сила большая, при том у человека нет правильного знания и мудрости, даже при большой силе, эта сила будет проявляться, как будто бы она очень... Поэтому сила, успех действия силы зависит от видения. Успех проявления действия помазания зависит от видения. Успех проявления даров Духа зависит от видения. Успех проявления всякого рода способности или даже богатства зависит от видения. Зависит от видения. Когда Самсон потерял видение, то мы видим, что хотя и сила была восстановлена, но он теперь не знает, где пользоваться этой силой. И он начинает прибегать к помощи. И тот, кто помогал ему по возрасту, и по призванию, и по помазанию, он был намного меньше. Там написано отрок. Этот отрок не был помазанный. Этот отрок не имел силу, как Самсон. Он был ребенком. Но Самсон стал зависеть от этого отрока, чтобы нанести удар врагу. Почему? Потому что у этого отрока что было? Глаза. Глаза. Если мы будем иметь видение, то мы сможем помочь даже тем, у кого есть большая сила. А если мы будем иметь много сил, нам, если и при том мы не позаботимся о том, чтобы иметь мудрость, то с этой силой мы можем нанести себе вред или другим людям. И нам придется искать людей, которые помогут нам. Поэтому иногда придется нам смиряться перед теми, которые мы считаем, что они мелкие перед нами. Но зато у них есть и может быть глаза. И когда этот отрок взял Самсон именно в руки и пошли, кто там был лидером? Отрок. Отрок! Вау! Вау, муж Божий! Как это произошло? Как это произошло? Ты имеешь такую мощь, которая сохраняет и спасает, ограждает целый народ. Но из-за отсутствия рассудительности и мудрости ему пришлось зависеть от маленького... Помните этот фильм, да? Да? Как называется этот фильм? Как назывался? Но вы знаете фильм, о котором я всегда говорю. «Бриллиантовая рука», да?
этот парень, отрок, который проходит, как будто идет по воде. Чтобы пересечь или перейти на другой берег, кто там был важен? Этот ребенок, отрок, или вот этот актер? Отрок. И тот уже шел за ним, молился за ним. Понимаете, точно так же здесь. Самсон имеет всю мощь, но из-за того, что упустили мудрость и рассудительность, закончилось тем, что ему приходится нанимать другие глаза. Глаза человека, который вообще не может стать на его уровень. Да поможет нам Бог, что мы заботились о мудрости и о зрении. Аминь. Поэтому апостол Павел говорит, я молю за вас, чтобы Господь дал вам духа премудрости, и он не говорит, чтобы Господь дал вам силу. Он не говорит о том, чтобы Господь дал вам помазание. Помазание и силы предусмотрено Богом, даже без нашей молитвы. Но иногда, чтобы перейти от одной формы помазания, грани помазания другой, мы можем молиться и просить это. А иногда, чтобы нам начать закрывать разные позиции, чтобы быстро расти, укрепиться в силе, мы можем молиться и просить это. Это неплохо. Но апостолы говорят, давайте вы больше всего будете молиться. И я, апостол, молю за вас, чтобы Бог дал вам духа премудрости и откровения. Не духа силы. Нет, когда Дух Святой сходит, у нас есть сила или даже начаток силы. Но пользу, которую мы принесем и себе, и людям, зависит не от интенсивности или габарита силы. Зависит настолько, мы будем приобретать разум и мудрость. Именно разум и мудрость будут помогать нам переносить пользу, используя это силы. Иначе нам придется, как муж Божий, идти и брать чужие глаза, чтобы они нам помогли. Видеть, куда же бить с этой силой. Сила есть, но мы не знаем, куда бить. Поэтому, когда даже мы молимся, нам прежде всего не формулы молитвы нужны. Нам прежде всего не помазание и дрожь во время молитвы нужны. Наши молитвы, если мы молимся молитвы с верой, вера вменяет нам в праведности, и праведник отдыхает в покое Божий. И тогда Бог и своими ангелами высвобождает силу и воинство, чтобы работать над ответом. Аминь. Но это все срабатывает, если мы имеем мудрость. Мы знаем, когда надо молиться за эту проблему. Мудрость знает, когда что-то делать, как это делать, где это делать. Иногда мы можем совершать служение неуместно. Мы можем молиться за кого-то неуместно. Потому что не то время, потому что не то месте. Хотя наша молитва всегда отвечается Богом. Наши молитвы, они сильны. Но если у нас нет мудрости, мудрость означает знать, что делать, где делать и когда делать. Поэтому мы когда-то говорили о пророке Илия, когда был конфликт с пророками Вала и пророка Дубравы, когда они были дуэль. Давайте перенесем, и каждый позовет своего Бога. И написано, что они орали целый день. Но когда муж Божий приступили к алтарю, он не приступили как-нибудь. Потому что я пророк, потому что я только что разговаривал с Богом, тут же я помолюсь, молитва моя сильна, всегда огонь придет. Нет. Он стал думать, так, что мне делать? Я знаю, что Бог говорит со мною. Я знаю, что я помазан для этого дела. Я знаю, что Он не откажет. Но я должен все делать с мудростью. Он подумал, нет, сначала надо созидать жертвенник. И не как-нибудь. 12 камней. Число колен Израилевой.
То есть он проявил мудрость, и он ждал время. Почему он сказал, давайте выберем, и я первый позову Бога. Мы бы поторопились. Когда я знаю, что Бог только что со мной говорил, у меня течет помазание, я чувствую, я трясусь от помазания, и идет дуэль. Ну, конечно, я первый начну действовать. Чтобы люди тут же убедились, что я с Богом. Он сказал, нет, вы делаете сам. Первый, я буду ждать. Что он ждал? Время. Вечерние жертвы. То есть он использовал мудрости. Дело не в том, что у тебя нет даров или дары маленькие. Нет. Дело в том, что у тебя нет силы. Если ты наполнен духом, силы есть или начаток силы есть. Дело. Мы имеем промах. Не потому, что Дух Святой не действует через тебя. Дело в том, что мы не имеем зрения. Мы не заботимся о том, чтобы приобретать разум, правильное знание и мудрость. Мы недостаточно бываем рассудительными. Мы недостаточно бываем, обдумываем детали, чтобы сделать все в нужное время, в нужном месте, именно то, что надо. Если после того, как второй раз Далида задали ему вопрос, он бы сел, начал наблюдать за этой красивой Далидой, потом думал, а к чему все это? Нет, я знаю, что ты красивая, но все, давай об этом не будем. Понимаете? Но он потерял бдительность. Рассудительность. Рассудительность – это часть мудрости. Человек не может быть мудрый, если он всегда нерассудительный. Торопится делать выводы, торопится что-то делать, торопится действовать. Даже иметь все помазание неба, оно не будет действовать. А если будет действовать, то повредит кого-то или тебе самого. Рассудительность. Что? Где? Когда? Это рассудительность, это мудрость. И да поможет нам Бог, чтобы мы учились на чужие ошибки. В данном случае мы можем учиться на ошибке Самсона. Самсон это муж Божий. Мы знаем, что он вошел в небо, он не пошел в ад. Были промахи, но Бог милостив. Но мы говорим о таких людях не для того, чтобы говорить, что мы круче их. Нет, они жили в свое время, Бог был с ним, помазал, это были мужи Божьи. Мы шапку снимаем перед ними, но мы можем учиться на их ошибках, потому что они тоже были несовершенными. И мы тоже несовершенны. Поэтому я бы не хотел оказаться рядом с Далидой. А если будет такая Далида, если будет задавать такие вопросы, чтобы я раз услышал, второй, вот мой старший друг Самсон упал из-за этого, лучше смыться отсюда. Это мудрость. Мы наблюдаем за людьми, которые прошли этот путь раньше нас. И мы делаем выводы над их промахи, на их ошибки и на их прорыва. И тогда мы становимся мудрыми. И эта мудрость становится наше зрение. И мы можем использовать эту мудрость, это зрение, рассудительности, при тем, что мы имеем. Даже если помазание не сильно, если будем использовать мудрость, она проявление будет действовать, как будто мы очень помазаны, как сам Иисус. Аминь. Слава Господу. И да сохранит нас Господь, что мы не мечтали о себе, как дьявол, видя, что он нанизан драгоценными камнями, он вообще в красоте был круче, наверное, всех жителей небесных. Вот. И возмечтались и сказал, так, вообще я совершенный. И не позаботился о том, чтобы понимать, что он несовершенный в познании. Нам нужно приобретать мудрость. Нам нужно приобретать знания. Правильное знание. Мы должны быть охотниками за правильное знание, за истину Божию. Мы больше порой бежим за дары, нежели за мудростью, нежели за разум. Мы должны много вникать в Писание. Мы должны много размышлять о Слове Божьем. Мы должны приносить в свою жизнь. Мы читаем Слово Божье для того, чтобы проповедовать. Мы читаем и размышляем о Слове Божьем, чтобы жить этим Словом, чтобы стараться, чтобы исправляться, чтобы каяться, не получаться. Господь, освободи меня. Скорее всего, со мной что-то не то. То есть мы работаем над собой на основании Слова Божьего. Именно это Слово Божье становится мудростью. Это становится правильное знание. Знание от знания рознь. Слушайте, я заканчиваю. Бог сказал Адаму и Еве, есть два дерева,
посреди рая. Эдемская. Вот. И потом указал на одно, ничего не сказал. Если Бог молчит на что-то, значит можно. А на другое он сказал, вот это дерево называется дерево познания добра и зла. Это дерево не кушайте от этого дерева. Когда вы скушаете от этого дерева, то вы умрете. Вот это знание, это информация, это откровение. Знание – это информация. Наш век – это век информации. Кто находит правильную информацию раньше всех, он делает прорыв и деньги. Вы заметили это? В христианстве мы должны иметь точно такой же принцип. Вы заметили, когда Господь сказал, последние дни я изолью от Духа Моего на всякую плоть. И сразу он сказал, что будет переносить нам это излияние Духа. Что? Пророчество, видение, сновидение. Это все три вещи связаны с информацией, знанием. Пророчество – это канал, по которому течет информация, знание. Божье сновидение – это канал, который приходит к нам знание, информация. Видение от Бога – это канал, который приходит к нам знание, информация. Наш век, и даже с духовной точки зрения, кто имеет больше правильное знание и информация, он имеет больше прорыв. Некоторые церкви, подобно и наши, мы сидим здесь, и мы не растем. Дело в том, что вы не помазаны, и я тоже. Дело в том, что у нас скудости в знании, прорывные знания в духовной области. Некоторые из вас имеют дары, но порой ты не можешь знать, как использовать их, потому что скудость именно в области информации, правильное знание, своевременное знание. И смотрите, Бог сказал это информация, это знание Адама и Евы. Но вы заметите, Бог дает информацию, как будто бы коротко и четко. Бог не любит много воды туда добавлять. Поэтому порой кажется, что он мало знает, чем ты. Когда пришел змей, инспирированный Люцифером, или дьяволом теперь, и он задал вопрос. Ева, скажи, что вам сказали, что не кушать это? Ева повторила точно то, что сказал, примерно, сказал то, что Бог. Что мы скушаем, умрем. Теперь есть некто, кто любит давать нам больше информации и больше знаний. И при том губительное. Он сказал, нет. Братья и сестры, здесь я заканчиваю. Если мы получили информацию от Бога, или знание, или откровение, и когда мы начинаем думать об этом, или готовиться, чтобы пользоваться этим, кто-то резко говорит, что нет, а я думаю, знай, это дьявол. Этот человек инспирирован дьяволом. Он не одержимый. Нет, подождите. Мы видим и Господа Иисуса, который сообщает, дает информацию, откровение, знания ученикам. Вообще-то, Сын человеческий идет к своему концу. Потому что его передадут, и будет издеваться. И Петр стал сказать, нет, Господь. Видите? Сразу. Нет, да не будет это с тобою. Тебе что? Пожалей себя. Иисус повернулся, что он сказал? Конечно. Он не был одержимый. Но в данном случае демоническое влияние высвободило через него. Потому что он тоже человек. Иногда бывает человек, который говорил от Бога. Секунду он может заговорить о дьяволе. Человек, который хвалил тебя, через 5 минут может наезжать на тебя. И мы должны понимать это. Потому что мы все люди несовершенные. И мы должны быть милостивы к себе и друг к другу. Но при этом учиться с мудростью, помогать друг другу. И Иисус сказал, отойди от меня, сатана. Только что он вручал ему ключи неба. Это значит, он говорил в данном случае не Петру,
а некому, некто, кто стоял за этими мыслями, которые Петр поймал, спустил через сердце и вызвал даже жалость. Итак, дьявол сказал, нет, не умрете. Если Бог говорит тебе что-то, и в Библии написано, и человек говорит, нет, не так, давайте, может быть так, но давайте добавим то. То, что добавится, будет намного шире, нежели то, что сказал Бог. Там дьявол и спрятан. Он любит поливать много воды. Он сказал, нет, не умрете. Но знает Бог. Видите, Бог сказал две фразы. Но смотрите, что дьявол говорит. Сначала он ставит «нет», а потом говорит, знает Бог, что когда вы вкусите это, вас откроют глаза, откроются глаза. Вы станете как боги. Сколько фраз я уже сказал? Которые знают добро и зло. Видите, тем больше и кажется более глубокие откровения, чем опаснее. Бог ведет нас к глубоким откровениям мало, помалу. Если откровения сразу глубокие, беги оттуда. Это дьявол. Бог ведет нас к откровениям мало, помалу. Он скажет одно, и он смотрит на наше. Я верю, что Бог в определенное время, не время на небе, а время в Эдеме, вернулся бы и сказал, сынок, доченька, идите сюда. Настало время. Вы сможете теперь есть это дерево. Конечно. Потому что нету такого, понимаете, нету более разумной личности, чем Бог. Ни на земле, ни на небе нету. Бог более разумный. Не делает ошибку никогда. Бог создал Эдемский сад, поместил туда своих детей. Любимые дети. И как вы думаете, он взял это дерево, поставил там, чтобы убить их? Нет. То есть все, что Бог приносит в нашу жизнь, она во благо и она полезна. Разве в Библии написано, всякий совершенный дар исходит от кого? Разве в Библии написано, что благословение Божие печаль собой не переносит? То есть, если Бог что-то насадил в твой огород, может быть, на сегодня скажется лучше, может быть, даже сказать, что не трогай, знай, это все равно полезно. Это все равно полезно. Но когда Сатана пришел, он начал говорить много. Вы будете как боги. У вас откройте глаза. Вы будете знать добро и зло. Очень много. Как только это откровение. Это было откровение. Как только это откровение попало в сердце Евы, Ева возреагировала. Когда она посмотрела второй раз на это дерево, в свете откровения дьявольского написано, это дерево, эти плоды стали теперь для Евы чего? Вожделенные. Вау! То есть информация делает нас зрячими. Алло? Эта информация регулирует наше зрение. Информация дает нам видеть вещи. Так или по-другому. Когда Бог сказал, когда вы вкусите, вы умрете. Как вы думаете, Он показал им это дерево? Он показал им эти плоды? Конечно, сказал сынок, смотри. Значит, когда после этого Адам взял Еву, и они гуляли там, и потом, кстати, смотри, вот эти дерева ты запомни. Вот эти два, вот это, отец сказал, мы не должны. Правильно, слушаюсь, yes. И все. То есть они точно, поэтому это значит, что Бог показал, они видели эти плоды. Но, когда Бог сказал, что вы съедите, умрете, они посмотрели, умрем, так все, не было никакого вожделения. Луна не текла. Но как только дьявол принес другое откровение, вы ищете информацию,
Сначала была слово. Давайте я скажу вам некоторые шокирующие вещи, которые будете думать всю ночь. Смотрите, в начале, скажу по-другому, до начала всего. Библия говорит, в начале было слово. До начала всего, до начала всего, что было сотворено Богом. Потому что все было сотворено, ничего не было. До начала всего Бога не было. До начала всего не было Бога. До начала, в начале, безначальный период, который мы можем и въехать, вы не понимаете даже, как это, было слово. Слово и Бог — это разные вещи. С одной стороны. Но потом это одно и то же. Поэтому написано, в начале всего Бога не было, было слово. Это значит, что мы не можем знать, что такое слово. Поэтому слово, Иисус сказал, слово, суть слова — это дух и жизнь. Мы не можем локализировать жизнь, что жизнь вот она здесь. Нет, жизнь. Все. Бог стал Богом, или слово стало Богом после того, как Он начал творить. Слушайте, потому что слово Бог — это титул. Давайте я вам помогу. В начале я жил, я не был мужем. Но как только я женил, теперь я что? Стал мужем. Потому что Бог — это титул. Что за титул Бог? Бог — это его имя. Его имя — это слово. Но слово стало Богом для нас. Потому что Бог — это титул. Что это за титул такой? Подобно как титул муж или отец, или мама. Она была, девочка вышла замуж, женщина вышла замуж, ходит туда-сюда. Ее зовут там, не знаю, Ревека. Как только она родила, теперь ее зовут мама Ревека. Видите, что там добавилось? То есть Бог выступил в определенный титул по отношению к творению. Потому что Он стал Богом по отношению к творению. Именно творение, мы называем его Богом. Это значит, это титул можно объяснить. Бог означает тот, от кого мы зависим во всем. Кто дал нам бытие, жизнь и дыхание. Кто умнее нас, мудрее нас, сильнее нас. Именно это титул Бог. Поэтому дьявол назван Богом века сего. Из-за того, что он вступил в титул, где он стал сильнее человека, мудрее человека и тому подобное. Давайте я шокирую вас. Но когда Бог говорит, что он упал и погубил мудрость свою, значит, он должен перестать быть мудрее, перестать быть Богом. Но он не может перестать быть Богом, пока не найдется некто, кто будет мудрее его, сильнее его. Это кто? Это кто? Скажи громко. Аминь. Поэтому мы должны быть озабочены тем, приобретать мудрости, приобретать правильное знание, чтобы мы были мудрее павших ангелов и сатану. Это цель Бога. Поэтому было написано, разве вы не знаете, что вы будете судить ангелов? Как ты можешь судить того, кто мудрее тебя? Как это? Как? Не может быть. Когда мы идем на судебный процесс, как вы думаете, адвокаты там и юристы, или кто там молоток бьет? Судья. Как вы думаете, в законной стране ты мудрее его? Конечно, он будет цитировать, ты будешь не знаю, что вы говорите.
Он мудрее. Вот так церковь должна искать правильное знание, чтобы однажды мы сели маленький стул на небе. Когда ты зайдешь в вопрос, ангелы папа смотрят, откуда ты все это знаешь? Откуда? Наш хозяин вас били на земле, а откуда ты знаешь? То есть они тоже посмотрят и скажут, нет, точно как их брат. Точно как их брат. Поэтому, братья и сестры, нам не нужно сначала бегать за помазание. Она придет к нам само собой. Когда Дух Святой сходит, мы развиваем правильное отношение с Духом Святым. И имеем жажда и жалость к людям, чтобы служить друг другу. Помазание будет двигаться. Оно будет расти по мере того, как мы будем приобретать правильное знание и мудрость. Давайте встанем и на это закончим. Спасибо тебе, Господь. Отец, мы молимся, чтобы это слово, Господь, вошло глубже в наше сердце, в наш дух. Ты сказал, что слово Твое суть, дух и жизнь. Мы не хотим быть мудрее просто по-человечески. Мы не хотим просто много информации иметь в голове. Мы хотим быть рассудительными в Боге. Дай нам эту способность. Дай нам дух премудрости и откровения. О Бог, дай нам благодать, чтобы убегать от зла, чтобы принимать правильные решения, знать, что делать, когда делать, как делать, где действовать, чтобы мы не действовали эмоционально, чтобы мы не действовали из-за страхов, чтобы мы не действовали из-за Господь, потому что кто-то на нас давит. Господь, помоги нам. Во имя Иисуса. Будьте рассудительными, будьте мудрыми. Поэтому мы просим, дай нам принимать решения, идти к мудрости и приобретать правильное знание по Богу. И также мы просим, чтобы ты изливал сверхъестественную мудрость в наши сердца. Сегодня мы просим у тебя мудрость, которая приходит свыше. Ибо написано, ты вдохновил, ты дал вдохновение апостол Яков, и он пишет нам о тебе, Дух Святой. Ты даешь нам этот совет, что если нам не достает мудрости, то мы можем просить. Сегодня мы как церковь Дом Божий, и мы соединяем сюда другие поместные церкви этого города, этой стране. Мы нуждаемся все в мудрости. Отец, изливай мудрость в наши сердца. Пусть сверхъестественная мудрость наполнит наше сердце во имя Иисуса. Чтобы мы могли знать, как использовать те способности и потенциалы, которые мы имеем и еще будем иметь во Христе. Во имя Иисуса мы молимся. И весь народ скажет: спасибо вам.